Сидит вот что-то, бубнит бородатая. Добрый день. Здравствуйте. Стратегия. Карта у вас какая? Что означает она? Это Россия, вообще-то карта. Странно. Какой-то... А что странного? Посередине, вот посмотрите, красное такое, похоже на пенис и 2 яйца. Что это такое? Совершенно верно, это такой регион. А что это за регион? Мне такое ощущение, что это я на Россию хуй положил. Я хуёл, сука. Вот Украина. Вот. Надо обязательно подъебнуть, да? Что, как дела, пацаны? Я сдерживаюсь. Да дела нормально. А чего вы нас такие злые? Я сам украинец, сам на Украине. А что вы одинаково стрижены? Вы где-то в Кутузке сидите, что ли? Совершенно верно. Вы строители, да? 100%. Совершенно верно. В общем, ребята, я вас и искал. Короче, это какая ситуация? Ну, вы видите мою стену, да? Недостроенный дом. Мне нужна дешевая рабочая сила. Так как у нас сейчас все украинцы поуезжали по безвизу работать в Польшу, мне надо россияне. Вы сейчас самые дешевые по факту. У нас... Так вы же нас в армию заберете сразу. Не, разве что в 2 раба, ребята. Вот это может случиться. Но у меня уже есть, поэтому я не знаю, стоит ли вас брать, а то... У одного зрение плохое, а второй пока непонятно, что-то хиленький какой-то. А ты сам-то кто по профессии? Я? Так, блин, неважно. Ну, Работаю. а что не важно это? Ну, предприниматель, можно сказать. А у нас наоборот украинцы. А у нас наоборот пацаны украинские к нам приезжают работать. Мы их Так нанимаем. то, ребята, ну что вы все... Вот, когда они тут у нас, они кричат, что они русские, и мы должны услышать Донбасс. Да. А когда они уезжают к вам, они рассказывают, что там они украинцы. Так нет, но почему это Донбасс? Мы не против, что там с Донбассом. Ну вот скажи, пожалуйста, со Львова к вам приезжают туда кто-то? Приезжает. Ой, в Питере работал, целая бригада была. Вот честно. Это в каком году, расскажи мне? 2003 год был. Ну так, 2003 год. Сейчас уже из Львова все ездят только в Европу, нема дурных языков. А вопрос можно, а почему с Польши украинцев гонят с работы? Мы вчера с поляками разговаривали. Я тебе объясняю, что сейчас гонят так, что разрешили работать по безвизовому режиму. Да это понятно. Понятно. Но за что толку? Прекрасно знаю, как они там и за что они там работают. Точно так, как и в России. Та же работа, абсолютно. Только тебя никто не называет хохлом, жидом и не пинает тебя, и не рассказывает, что мы тут великороссы, а вы там малоросы. А так дело-то в чем? Во-первых, здесь, кстати, к украинцам относятся как к братьям. Без разницы, со Львова ты или с Луганска. Вы знаете, сколько сидит сейчас украинцев, которых подставили на наркоте и посадили? Они сейчас бесплатно на Россию работают только в тюрягах. Погоди. Вы знаете, сколько братушки киданули украинцев, не заплатив за работу? Сколько отобрали денег по пути, пока они ехали домой, везли? Погоди, Саша, да я скажу. Это старая избитая тема о том, что если начнем, это еще тогда это можно поднять. Давайте поднимем тему Голодомора. Когда давайте поднимем. Ну так вот, это то же самое, что ты сейчас говоришь. Сколько? Что, опять русские виноваты, да? Ну, выходит, опять? Что да. Конечно. Ну, вот смотри, сейчас русские аннексировали Крым. Они аннексировали, а там население Крыма избрало для себя... Пацаны, смотрите, избрало. Смотри, я всегда привожу пример. Я сейчас приеду туда к вам в дом с пистолетом, всуну тебе этот пистолет, ствол тебе в рот, и ты мне проголосуешь за все, что угодно абсолютно. Точно так и Крым проголосовал. Подожди, Путин в фильме «Крым. Дорога домой», он так и сказал: да, это была военная операция, конечно, там были. Ты что, Путину не веришь, что ли? Это украинский фильм был, да? Нет, это российский фильм «Крым. Дорога домой». Погоди, подожди, да история. Проверьте. А ты историю вообще знаешь, откуда, сколько областей появилось у Украины? И откуда они взялись? А ты знаешь вообще, сколько областей появилось у России? Я, например, знаю. Знаешь, как твоя страна называлась в 1700 году? Знаем, Киевская Русь. Нет, не угадали. Еще попытки. Так вот. Подожди, секунду, ответь мне. В
В 1700 году как называлась ваша страна? Как называлась наша страна? Она всегда называлась Ну, назови. Российская держава. всегда. Нет, ничего подобного. Она называлась, ваша страна называлась Московское царство, поэтому мы вас и называем Ну, москали. это Ну, это ее название такое. Кто ее называл так? Немцы опять? Нет, вы сами так себе и Поэтому называли. подводишь, да? Я все и ждал, когда же ты скажешь, кто ж назвал-то ее так? Дайте мне вопрос. Причем тут немцы? В 1700... Давай так сделаем. Поляки да немцы, Нас, Московией ну, называли. дайте поговорить. Нас 300 лет ебали татар-монголы. Мы отвоевали. Да не ебали. Вас 300 лет ебал кто? Поляки, Не да? знаю, нас Богдан- никто... Богдан Хмельницкий восстал Запорожье сечь. Восстал против поляков. Проиграли. Богдан Хмельницкий у кого попросил помощи, чтобы отвоевать землю украинские ваши, ну, чисто это... Кого? Московского князя, да? Правильно? Нет? Ну, видите, даже вы знаете, как московского князя. Московское царство называлось. Наши славяне пошли... вас Московия выручать, да. называлась государством. Наши славяне пошли... И на вас иностранных выручать, да. языках, где писалось, там называлось оно Московия. Не надо пытаться преподнести себя умнее, чем, А допустим, где мы. карты, где можно посмотреть, чтобы Россия называлась? Я вам объясняю, что слово «Россия» в Ну, 1700... короче, Послушайте, в 1721 году слово «Россия» придумал Петр I. Правильно. ну, В 1721. А Украина была в это время или нет? Украина Я была? вам, ребята, найдите карту Гийома Баплана 1650 года, и вы очень удивитесь. и называлась Украина. Да, Украина. Да ладно. Ну прямо сейчас, ребята, не спорьте, просто в интернете забейте Гийом Баплан. Интернет это помойка. У вас Польша была. Кто вот для Украины отвоевал Львов? Кто отвоевал Львов? Опять же мы. Кто Ну, вы? правильно. А Львов это чего? А кто для вас отвоевал Сибирь? Сибирь? Это Да. Ермак. Это Ермак. А кого туда высылали, расскажите мне, в Сибирь? Кто осваивал ее? А кто такой Ермак? Откуда Да? сам Ермак, знаешь? Откуда Откуда вообще сам там Ермак? люди взялись в Сибири, Откуда? объясните? Не, а там люди жили. Там и буряты жили. Ты и монголы вообще, жили, смотри, и татары жили. ребята, не одновременно, пожалуйста. Вы бурята вообще видели Он в своей жизни? отвоевал, и он не отвоевал. Давай не будем Послушайте, спорить. бурятов... Посмотри на карту. Посмотри на карту. Видишь, все народы мира, и вот они, все они живут в России. Ну, Вот это, посмотри, как- ребята, это тюрьма народов, так ее и называют. Да, Понимаю. Да благодаря нам вы... Да, погоди. А доволен то, что Порошенко президент? Конечно. Я за него голосовал и очень А доволен. чем именно? Ну вот сейчас у нас есть безвизовый режим, мы спокойно ездим в Европу, как белые люди. Подожди. Вот только, да подожди, дай один я скажу. А вот только вот из-за безвизового Нет, не режима только ты- из-за этого. Порошенко при всех его миллионах, он пожертвовал этими деньгами, по сути. Он Да. взял страну в ситуации войны, разрухи и не дал ее слить Рашке опять. Стойте. Рашки, Стой, отдал подожди, слить америкосам? Стойте. А как взять Липецк? Порошенко Липецк. А ну-ка, вопрос Дело в такой. том, что Липецкая Он вопрос фабрика... кандидат, нет? Послушай, Липецкая Да. фабрика, она была у Порошенко до того, как он стал президентом, правильно? А она сейчас есть у него. Ее сейчас закрыть пришлось. Послушайте, ее пришлось закрыть, так как продать ее не удалось. А вы зайдите в Липецк и посмотрите, она работает? или Она она закрыта. Вот сейчас зайдите в Липецк. Она работает. Она Вот телефон. закрыта. У меня парни, вот завтра день флота, да? Считается, да? У меня парни в Липецке живут. Вот, Работает. вот пусть пойдут посмотрят. Так он там работает, что вы смотрите? смотреть-то? На фабрике Он мне работает. конфеты прислал, подарок моим детям. Хорошо, кем он работает? Он, А какая разница, она он работает. работает грузчиком там. И платит ему хорошо, Порошенко, да. Не, вам серьезно, чего вы улыбаетесь? Он мне прислал детям конфеты. Ребята, фабрика закрыта. Ну, блин. А откуда вы знаете, если вы живете много времени? Да. Я знаю. Откуда знаешь? И есть официальные данные, что она закрыта. Подожди, ты А вот сам это неофициальные откуда? данные. Подожди, ты сам откуда? Я из Полтавы. Нет, Полтава. с Полтавы. Порядочку, Давай. вы что? Я сам с Белгорода, чувак. Ну, и что? Я знаю, блядь, Ты в этом не виноват. Отлично. А ты ответ. не, вот именно, что ты не знал, что ты оттуда сам, блядь, дебил, блядь. Что ты, блядь, А чего ты оскорбляешь, я не понимаю. У тебя подгорает, что ли?
Толь. От нашего президента, что ли? Смотрите, вот то, что у вас подгорает от Порошенко, это еще одно Так вот доказательство именно. того, что он делает все отлично. Он не делает все отлично. Нам- понимаете, нам- не отлично. Понимаете, Украина, да, я... ты сам Да, подъ- подожди, Толик, не перебивай, пожалуйста. Сука, он детей со Ну, статья послушай, положил. Толик, дай я поговорю. Интеллигентный человек. Ну, что ты? Он делегит, я Я вот сам родился на Украине, да, вот сам родился. Я родился вообще с ума. Вот пролежал в Киеве, там, в больнице, да, все нормально. У нас, допустим, Белгород, вы знаете Белгород, да? Конечно. Да, Грайворон, Белгород. У нас, короче, понимаете, у нас там все друг другом, извиняюсь, выражение, перееблись. Ну, как бы, у нас граница речка, и все. Мгм. У меня бабушка за речкой. Мой отец пошел. Мой отец всю жизнь прожил на Украине. Ему 55 лет. Он пошел в этом году, это самое, на могилку свою, ну, моей бабушки и дедушки, да, просто пошел. Его хотя там все знают. Ну, это Александровка, это Писарский район. Может, вы знаете, Писаревка там, ну, там это самое. Далеко отсюда. Он пошел, через таможню прошел, ну, как положено, паспортом сюда, пропуск взял. Он пошел на кладбище, цветочки отложил, идет назад, допустим, да, до таможни. Его здесь едут ваши это СБУ с этими пограничниками, с украинскими. Хлоп и все. И моего пахана, он мне звонит, говорю, пап, ты где? Он говорит, Саша, такая ерунда, пришел на могилку к родителям, а меня сейчас в Ахтырку, не в Ахтырку, а в Писаревку отвезли, сижу сейчас как сепаратист, потому что у меня паспорт российский. Это нормально? Нет. Я считаю, что... Послушай, скажи, пожалуйста, до 13-го, до 14-го года, пока Россия не аннексировала Крым и не развязала войну на Донбассе, твой отец сколько хотел, куда хотел, ходил, правильно? Я там был, да. Без Я паспорта, там нас был. пропускали. Ну, А где спокойно он? ходил. Кто? Так я и говорю, зачем было развязывать теперь так эту войну, зачем было России развязывать эту войну тогда, объясните А мне. давайте так поговорим. До 13-го года у вас были факельные сети и лечевки были, нет? У нас, Не и, было. у нас и сейчас этого нету. Ай, да конечно. что вы говорите, а? Да господи, боже мой. Ну, Мы даже связывались. Ребята, Вы даже- понимаете, вы жертвы телевизора просто. Я вам говорю, Да я не живу... жертвы, да. Нет, ну, вчера разговаривали вот тоже по скайпу, тоже в эту рулетку, да, там и говорят, вы пидорасы, россияне и хай Гитлер, вам будет всем жопа нахуй. Вот ребята вот ваши, с Киева, нацистские такие самые. Ну так вы, они Москва- стебутся над вами, вы не понимаете, что ли? А это Степ? Это Нихуя себе Конечно. Степ. Дело Да, в том, а ты что щас они слышишь, стебутся над вашей пропагандой, Что которой стебешься? полон ваш телевизор. Насчет аннексии и насчет провокация, всего. А да? откуда вообще Крым появился в составе Украины? Скажите, Что это? пожалуйста, только, ребята, не одновременно, я уже Каком году? начинаю уставать. Скажите, сколько Российской Федерации лет? Вот если... Дело не в России. Не, секунду, скажите, сколько Российской Федерации такой стране лет? Когда появился вообще Крым в составе Я еще Украины? раз Благодаря кому? секунду, я еще раз Да нет, я спрашиваю. первый вопрос задал. Российской Федерации сколько лет? Ой, господи. Я боже первый мой. вопрос задал. Нет, Здесь не будем, блядь, заниматься тавтологией такой. Я Сколько еще лет? раз объясняю свою мысль. Украине... Откуда Крым появился? Я к этому иду сейчас. Сначала Я сейчас все объясню. областей. Украине, послушайте, Украине 25 лет. Так же, как и России, 25 лет. Ах вы ж, блядь, мудаки, сука. Доходит им. Вот, понимаете, самое интересное, что они ж понимают, твари, что вот то, что там когда-то там передал что-то там типа Хрущев, это вообще сюда не имеет никакого отношения. Ну, не имеет это отношения, как ты ни крути. Потому что есть суверенная страна Украина, суверенная страна Россия. И у России за 25 лет не было Крыма. Все, то, что там СССР они переплетают. Нету никакой, ни СССР, ни Российская империя. Это было черти когда. Что-то там они внутри империи в СССР, кому что там передавали, это не имеет значения. Есть суверенная страна Украина с Крымом. И есть Россия. С Калининградом, например. Никто же не кричит, что Калининград отдать нужно Германии, кому он исконно принадлежал. Чмо ебаное. Мой фанат! Наконец-то! Блин, сегодня вечер встреч.